А вы изменили свою позицию. Вы когда дуже очень жестко выступали против статуса недоторканности народного депутата. Берете свои слова назад? Я не могу сказать, что я жестко выступал. Я говорю о всеобщей... Я говорил и тогда говорил, и сейчас покажу, хочу вам показать разницу между всеобщей ситуацией неприкосновенности и неприкосновенностью только депутатов. Сейчас мы говорим, точнее, риторика партии регионов отменить неприкосновенность. Подчеркиваю, это только риторика. Неприкосновенность отменена не будет, потому что депутаты от партии регионов точно так же понимают, что их ждет в будущем, в случае, если это случится. Но почему мы не, не говорим о неприкосновенности судей, президента, членов правительства? Это должно быть или комплексное решение, или нет. Сейчас неприкосновенность депутатов гарантирует независимую возможность оппонирования в парламенте. Потому что при той репрессивной машине, которая сейчас принята, при той системе финансирования, даже из этого скудного бюджета 2013, который для правоохранительных органов имеется приоритет, репрессивная машина подавит любого депутата, если на нем нет некоего иммунитета.